Спасибо. Я так понімаю, аудиторія 81 вже забита. Дякуємо. Ми продовжуємо. і Запрошуємо Ольгу Тідову з майстер-класом сексуальне виховання та його вплив на інтимне життя. Або як прибрати маму з татом з подружнього ліжка? Будь ласка, привітайте. Спасибо большое, очень приєдна. как человек, который занимается сейчас гендерными вопросами у нас в городе Киеве, очень приятно, что существуют такие мастер-классы для мужчин, потому что их, правда, у нас почему-то мало внимания этому уделяется. Мне нравится, что коллеги задели тему воспитания, правда, большинство из нас из Советского Союза, ну и из родители, э, родителей, которые воспитали в Советском Союзе, и сексуальное воспитание как таковое у нас было очень странным и непонятным. И поэтому, когда я предлагаю проводить такие какие-то мастер-классы сексуальному воспитанию у нас в школе, Обычно директоры школы или замдиректоров пугаются и говорят, мы вам перезвоним. Поэтому для тех, кто хочет вернуться в свое детство и поработать с теми сексуальными установками, которые вам дали родители, и с которыми вам сейчас как-то ну, не очень легко и хорошо и получать удовольствие от интимной близости, поэтому приходите, будем работать арт-терапевтическими техниками, будем рисовать, расслабляться получать удовольствие. Спасибо большое. Дякую. Аудитория 18. брать анализ. И этот анализ ну, неприятный. Как бы, и как бы, допустим, там, если девочка кричит, ну это ей реально, ну как бы неприятно. Ну, это не с анализом крови, он что, кого-нибудь приятный. Просто не если, я, просто как, как, это как да, вы как это объясняете? Да, понимаете, это правильно Мы так, мы ведем ребенка к гинекологу, который вот попадется. Знаете ли вы этого гинеколога? Не знаю. Доверяете ли вы да. ней? Комфортно ли она вам? Да. Если вам комфортно, и вы вместе рядом с ребенком, и как-то ей объясняете, что это просто процедура, это вот как руку спальчик, а доктор должен уезжать, чтобы понять, что там происходит, тогда не будет травмы. А если вы отправляете ребенка к другому, то не в школе пришли, в какой-то кабинет зашли, просто парку заставили, начинаем детей. Ну, вы, вы понимаете, мы тут же как бы другой момент. Одно дело, ты руку спальчик, ты берешь, и ты руку протягиваешь. Это же как бы то больше уже такое как насилие, это Мне просто как в этот момент как бы. Здесь еще есть подготовка врача. Если она, как бы она должна. Ну допустим, если да, первый анализ проходит нормально, а второй, да, уже знает, что это такое, да, роботы там как бы, ну допустим как бы роботом насилие, ну как бы можешь поддержать или держать, правильно? А это что-то. Мне просто так я переживала за это, за трогать чем больше вы переживаете, тем больше переживает ребенок. И чем больше вы себе там фантазируете, тем еще больше это фантазирует она. Она просто видит вашу реакцию. Если вы рядом спокойны, то я на самом деле себе могу держать на ну, ну, да, голове. Есть очень часто детские психологи работают а, в теме видеоразбора, да? То есть вы можете а, снять себя и ребенка в какой-то ситуации, а потом показать это психологу, чтобы он ну, как, ну, как бы, более квалифицированный, что ребята это новый. А не а делает какой такой ужас. Это же просто на респект действительно ответил эмоционально. И ребенок то увидит, но оно же у него в частые открывается. Вот. Вот, вот у меня да. вопрос, у меня у да. подруги сын, мы ему чуть больше года. вот он себя трогает, да, но он прямо, прямо, прямо ну, себе травму, там он царапает себя. У них еще же есть момент, когда... Фимоз, надо сходить к урологу просто и все, и решить вопрос один раз. Не рано. Не рано. Вообще это делается на третьем месяце и желательно до года сделать. Это так я вам говорю, как человек, который знает. Они практики этот момент и доходят до того, что там же все же воспаляется, потому что крайне плохо нужно отойти. А это же, может быть, дискомфорт какой-то причиняет то, что... Я думаю, что да. А, ну, понятно. Ну, как вариант, я ну, не да. знаю, может быть. Ну, не просто так же, что он там что-то аж старает. Это не как... Да, это может быть не обязательно стало что это значит непросто, там мешает родителям, разумняет. Можно можете быть просто, да? Ну, конечно, это может быть просто. Да, банан это просто банан. Вы приписываете сексуальный контекст тому, где вам нужно быть. Mm -hmm. А по поводу того, что поднимался то, что если дети там, в этом возрасте, они могут, например, очень часто очень часто получается что боятся что будет очень, очень много ну вот долгое время будет определять самое удовлетворение без сексуальных тех достаточно нет там родители могут как сами отреагировать, а ребенок не понимает, и может, может не только вот как бояться, что будет, будет нет, вот бояться, что будут мои свой ребенок будет вести себя так, но потом это перейдет в сексуальную зависимость. А, это может быть это может быть по-другому, что ребенок вообще будет бояться заниматься сексуальной зависимой. А то, что он будет бояться заниматься сексуальной он будет бояться просто кажется. Поверьте мне, поверьте мне, никто не узнает, чьи это рисунки. Хорошо. Не, ну вы лучше, чем рисунки однозначно. Не